Почему ребенок может кашлять после бега и других физических нагрузок, причины и способы решить проблему. Function W, D, N, S, T, W равно W, W. Push, function, я. Контекст. Advmanager. Render, блокит, ERA 190225-104, рендерта, Яндекс, нижнее подчеркивание, RTB, нижнее подчеркивание, ERA 190225-104, async, true. T равно D. Жителемент с битогном, shift, S равно D. Крителемент, shift, S. Type равно текст, JavaScript, S. src равно N. Яндекс. Ру, систем контекст. JS, S, async равно true, T, parent node. Insert before, S, T, this. Документ, Яндекс контекст async callback S плюс, IPTGT, кэшетблок SARI равно, плюс, IPTGT, отсби Google равно window. Отсби Google, push плюс, IPTGT плюс, IPTGT, function, B, C, C. ID равно B. Query selector, div, var A равно B. Create-элемент, shift, A. src равно, TT. Target. Ru, S, TT3. JS. V равно 2, A. Async равно, 0, A. OnLaret равно A. Ready-state change равно function, A. Ready-state и amp, ладет. Равно A. Ready-state и amp, compulse. Равно A. Ready-state, A. OnLaret равно A. Ready-state change равно null, TT. Create-блок, C, B. Жителемент с битогном, head. Append-child, A. Документ, блок, 3515, count, 0+, IPTGT, var MPTDBC 239199 миллиардов 21 равно документ. Create-элемент, shift, M5DBC 239199 миллиардов 21. src равно плюс mass. Round, mass. Random, звездочка 100 тысяч плюс равно плюс mass. Round, mass. Random, звездочка 100 тысяч плюс amp, плюс mass. Round, mass. Random, звездочка 100 тысяч плюс равно 53 858 amp, плюс mass. Round, mass. Random, звездочка 100 тысяч плюс равно плюс документ. Title плюс amp, плюс mass. Round, mass. Random, звездочка 100 тысяч, function FPT-DBC 239199 миллиардов 21, if. Self. Метизер self. Метизер равно 53 858, документ. Body. Append-child, M5DBC 239199 миллиардов 21, else, setting-out, F5DBC 239199 миллиардов 21, 200, F5DBC 239199 миллиардов 21 плюс. IPTGT, кэшетблок SARI равно, плюс, IPTGT, var M5DBC 20A7 CC5 равно документ. Create-элемент, shift, M5DBC 20A7 CC5. src равно плюс mass. Round, mass. Random, звездочка 100 тысяч плюс равно плюс mass. Round, mass. Random, звездочка 100 тысяч плюс amp, плюс mass. Round, mass. Random, звездочка 100 тысяч плюс равно 53 857 amp, плюс mass. Round, mass. Random, звездочка 100 тысяч плюс равно плюс документ. Title плюс amp, плюс mass. Round, mass. Random, звездочка 100 тысяч, function FPT-DBC 20A7 CC5, if. Self. Метизер self. Метизер равно 53 857, документ. Body. Append-child, M5DBC 20A7 CC5, else, setting-out, F5DBC 20A7 CC5, 200, F5DBC 20A7 CC5+. IPTGT, кэшетблок SARI равно, плюс, IPTGT, отсби Google равно window. Отсби Google, push плюс, IPTGT плюс, IPTGT, кэшетблок SARI равно, плюс, IPTGT, кэшетблок SARI равно, function, W. D, N, S, T, W равно W, W. Push, function, я. Контекст. Advmanager. Render, блокит, ERA 190225-77, рендерта, Яндекс, нижнее подчеркивание, RTB, нижнее подчеркивание, ERA 190225-77, async, true, T равно D. Жителемент с битогном, shift, S равно D. Create-элемент, shift, S. Type равно текст, JavaScript, S. src равно N. Яндекс. Ру, систем контекст.
JS, S, async равно true, T, parent not. Insert before, S, T, this. Документ, индекс context async callback is plus, IPT, GT, function, B, C, C. ID равно B, query selector, div, var A равно B. Create элемент, shift, A. src равно TT. Target, ru, S, TT3. JS, V равно 2, A. Async равно 0, A, onLayet равно A. ready-state change равно function, A. ready-state и amp, ладет. Равно A. ready-state и amp, compute. Равно A. ready-state, A. onLayet равно A. ready-state change равно null, TT. Create блок, C, B. Жить элемент с битогном, head. Append child, A, документ, блок 3396, count 0+, IPT, GT, cached блок SARI равно, function, W, D, N, S, T, W равно W. Push, function, я. Контекст. Admanager. Рендер блокит пара 190 225-74. Рендерта Яндекс нижнее подчеркивание RTB нижнее подчеркивание ра 190 225-74. Async true равно D. Жить элемент с битогном, shift, S равно D. Create элемент, shift, S. Type равно текст, JavaScript, S. src равно N. Яндекс. Ру, систем контекст. JS, S, async равно true, T, parent not. Insert before, S, T, this. Документ, индекс context async callback is plus, IPT, GT, cached блок SARI равно, function, W, D, N, S, T, W равно W. Push, function, я. Контекст. Admanager. Render, блокит, эра 190 225-73, рендерта, Яндекс нижнее подчеркивание RTB нижнее подчеркивание эра 190 225-73, async, true, T равно D. Жить элемент с битогном, shift, S равно D. Create элемент, shift, S. Type равно текст, JavaScript, S. src равно N. Яндекс. Ру, систем контекст. JS, S, async равно true, T, parent not. Insert before, S, T, this. Документ, индекс context async callback is plus, IPT, GT, cached блок SARI равно, plus, IPT, GT. Почему ребенок может кашлять после физической активности? Частой причиной кашля после пробежки или активных игр является недостаточный уровень физической подготовки. Если занятие спортом проводится нерегулярно, то организм работает в непривычном, усиленном режиме, и ответной реакцией на учащенное дыхание будет кашель. Кашель может возникать из-за гиперактивности бронхов. В результате увеличения частоты сердечных сокращений они сужаются, и поступление необходимого объема воздуха становится затруднительным. Выявляется после обследований и проб с бронхолитиками. При хронических очагах воспаления в органах дыхательной системы, вызванных вирусами или бактериальной инфекцией, после физических занятий ребенок испытывает сильные приступы сухого кашля. Это обусловлено раздражением пораженной ткани из-за усиления кровообращения после тренировки. Предшествующие простудные заболевания способствуют появлению одышки и иных недомоганий. Именно поэтому нельзя пренебрегать рекомендациями врачей относительно сроков ограничения физических занятий. Дети, болеющие бронхиальной астмой, не должны заниматься бегом на длительные дистанции, поскольку у них возникают кашель и одышка. В этом случае идеальным вариантом будет интенсивная пешая ходьба. Нехватка такого микроэлемента, как магний, также может привести к появлению кашля после бега. В сочетании с кальцием он способствует правильному сокращению мышц, а его недостаток вызывает спазмы дыхательных путей. Симптомы, которые должны насторожить родителей. Если ребенок начинает покашливать после проявления любого вида активности без видимых причин, это может быть признаком развития бронхиальной астмы. Болезнь трудно выявить на начальном этапе, поэтому необходимо отменить все физические нагрузки до постановки точного диагноза. Родителям также необходимо обратиться за консультацией к педиатру в следующих случаях. Кашель сохраняется продолжительное время. После окончания физической нагрузки, кашель начинает появляться менее, чем через 5 минут после начала бега, пульс составляет более 160 ударов в минуту, и ребенок начинает откашливаться. При наличии таких симптомов, как отхождение мокроты с гнойным содержимым, посинение конечностей и лица, нехватка воздуха или одышка, следует незамедлительно обратиться к врачу.
Лучшее решение – вызов скорой помощи. Как избавиться от проблемы? Определив причину кашля у ребенка и исключив проявление опасных заболеваний, можно приступать к созданию благоприятных условий для тренировок или активных игр. Мероприятия, которые помогут ребенку не кашлять после проявленной активности, необходимо заняться укреплением организма для повышения выносливости. Этот процесс должен сопровождаться постепенным увеличением нагрузки, чтобы ребенок не переутомлялся. Занятия проводить на свежем воздухе в удалении от автодорог или промышленных предприятий, чтобы вредные вещества не попадали в дыхательные пути и не вызывали першения. Важную роль играет и умение правильно совершать вдох носом, а выдох через рот. Если дети часто затевают активные игры в помещении, нужно позаботиться о своевременном проветривании и увлажнении воздуха. Исключить табачный дым вблизи нахождения детей. При выборе одежды отдать предпочтение удобной, не стесняющей движений, из натуральных материалов, чтобы не вызывать перегрева. Если маленький человек вспотел, это является признаком повышенной нагрузки на органы. После перенесенного простудного заболевания большую роль играет соблюдение щадящего режима, чтобы организм успел полностью восстановиться. Врач-педиатр двух категорий, аллерголог-иммунолог, окончила БГМУ Федерального агентства по здравоохранению и социальному развитию.